Дитяра. В этом видео я расскажу все о костре. Чтобы сделать костер, вам понадобится 5 палок, одна бумага и один коробок спичек. Чтобы поставить его, вам нужно кинуть 5 палок на землю, взять в руку бумагу и нажать по палкам F. Дальше, чтобы поджечь костер, нужно взять коробку спичек и правой кнопкой мыши нажать по костру. Вот мы подожгли костер. Чтобы добыть палки, можно либо найти их, как и бумагу и коробку спичек, либо же нарубить. Чтобы нарубить палки, нужно, держа в руке топор, нажать правой кнопкой мыши по дереву. Палки выпадают с дерева с определенным шансом. Также с дерева выпадает никому не нужный хворост. Вот, выпала одна палка. Сейчас я попробую поискать жертву для своей охоты, чтобы добыть сырое мясо. Вот я нашел жертву для нашей охоты. Это всего лишь безобидная свинья. Неважно, с чего вы убьете наше животное, все равно с него выпадет мясо. Теперь подберем его. Сейчас я дойду до своего костра, это займет немного времени. Вот я пришел. Чтобы пожарить сырое мясо, нужно нажать правой кнопкой мыши по костру, держа его в руке. Вот мы пожарили мясо. Жареное мясо восстанавливает больше всего здоровья, чем другая либо еда. С вами был Дитяра. До новых встреч.